Как хочется, чтоб кто-нибудь обнял за талию, а может быть, за плечи, и тихо так на ушко прошептал: ты не грусти, ведь знаешь, время лечит. Я не грущу о днях давно минувших, и нет тоски, я им переболела. Вот только в сердце пустота осталась, ничем ее заполнить не сумела. Все вроде хорошо, спокойно, гладко, но мне такой покой совсем не нужен. Хочу любить, желать и быть желанной, чтоб счастье через край лилось наружу, чтоб за спиною вырастали крылья, а будни не сливались с серой массой. Хочу, чтоб сказка обернулась былью, чтоб не была моя мечта напрасна. И этот кто-то, кто на ушко шепчет, возьмет меня на руки и закружит, и в сердце пустоту собой заполнит, а я пойму, что он-то мне и нужен.